Издательство «Эксмо». Дарья Донцова. Вещие сны Храпунцель. Глава 1. Лифт отключен на время ремонта лестницы. Я заморгала, прочитала объявление второй раз, третий, потом посмотрела на соседку, которая стояла у почтового ящика в спортивном костюме и домашних тапочках, и спросила: «Сонечка, а как вы сюда попали?» «По ступенькам сбежала», — пояснила Софья. Яковлева окончательно ума лишилась. Вчера выхожу из кабинки, а она вот тут, у стены, притаилась. Увидела меня, щеки раздула так, что, казалось, сейчас лопнут, и как рыкнет: «Климова, зачем на лифте катаешься?» Здорово, да? И что ей ответить? Говорю ей: «Зоя, я не ребенок, чтобы баловаться. Просто спустилась вниз. Чем ты недовольна?» Климова прищурилась. И тут она выдает: «Софья, у нас новый лифт, он проходит обкатку, нельзя на нем туда-сюда шлендрать. Со второго этажа можно и пешочком спуститься». Я опешила. А сегодня, глянь, лифт отключила, объяву повесила. Яковлева точно с ума сошла. Подъемник у нас что, для декорации? «Поняла», — сказала я. «Но лестница-то в порядке? Ремонта нет?» «Бегай по ступенькам сколько угодно», — фыркнула Соня. И тут у меня зазвонил телефон. «Как дела?» — спросил Костин. «Хоть что-нибудь удалось узнать?» «Сейчас поднимусь домой и все расскажу», — пообещала я. Дверь в нашу квартиру была приоткрыта. Я удивилась. Вошла в прихожую, погладила Афиру и Мусю, которые выбежали встретить меня, и заглянула в столовую. «Лампуша пришла», — завопила киса, размахивая вилкой. С вилки слетели макароны и попали прямо на грудь соседки Зои, которая сидела рядом с девочкой. Яковлева брезгливо поморщилась, взяла из держателя бумажную салфетку, осторожно сняла с нее помощью спагетти с мясом и бросила на стол. «У меня сегодня 3 пятерки», — продолжала ликовать малышка. «По матишу, инглишу и поведению». «Хорошо, что ты пришла», — поджала губы Яковлева. «Встал вопрос о...» «За картину «Март наступил» мне тоже отлично поставили», — радостно объявила кисуля. «Сейчас детей всяким глупостям учат», — поморщилась Зоя. «Февраль за окном, холодина». Встал вопрос о... «Тепло точно придет», — оптимистично заявила киса. «А мой рисунок нужен для выставки». Встал вопрос о... Резко повысила голос Зоя. «Чудеса весны», — весело болтала киса. «Она же всех не весна и каждому начудит»,